В мире существует только 45 таких мотоциклов. С рамой из углеродного волокна и титановыми сплавами этот байк может развивать скорость до 304 км в час. Сначала он продавался за $110 тысяч, и это не так дорого. Однако энтузиасты любят необычный дизайн и корпус, ведь Neiman Marcus Limited Edition вырезан из цельного куска металла. Стоимость $11 миллионов.